Ну что, все одне очко, напевно, на вагу, так сказать, и всех остальных попередних, чья. Очень жаль, что не три, потому что заслуживали сегодня. Два слова скажу по сопернику, потому что команда не зря идет на первом месте, соответствует этому месту. Больше всех забила, меньше всех пропустила, все линии подобраны, защита, полузащита, нападение, идеально. Поэтому предупреждали сегодня наших футболистов, как сделали установку. По линиям разобрали, кто опасен. Более в общем-то по линиям разобрали, все сделали для того, чтобы ребята поняли, как нужно с ними играть. Слава богу, что нам это сегодня получилось. Могли даже выиграть, я говорю. На последних минутах Говорючук Юра не попал в обороты. Так что очко сегодня у нас как три. в без этого не Ситуация в команде изменилась, не изменилась, что Футболисты были настроены не выходить категорично, все таки вышли и не даремно вышли на поединок. Что-то, наверное, поменялось, и можно снова обещать, или как... И что ты этого матча? Ну, начали кое-что выполнять, как бы, по крайней мере, наш... встретились с руководством, встретились с мэром, с губернатором, и сказали так, что разговор был плодотворный, что все-таки что-то будет делаться. Ну, ребята, как бы, играть надо, надо поддерживать форму, надо... Даже больше скажу, и на выезд мы тоже приедем в Тернополь, в среду играем. Так что будем надеяться, что все будет делаться. Пройдут все-таки на Ну, вот этот результат, напомню, поддаст это вот и и так далее. Вот, после матча, какая атмосфера в команде? Ребята довольны, все довольны все довольны. К тому же сыграть, я уже говорил как-то, что мы сейчас играем в большинстве случаев не против 11, а против 14 человек. Yeah. И на трибунах сегодня те зрители, которые сейчас приходят, да, считать, что это настоящие болельщики, yeah. можно было слышать прекрасно и без наших слов, что они думают и видели, что все творили сегодня эти люди в чем? Дал я тоже на суде, тоже Питание? А Да. да, да, да. Питание нет? А чему с тобой Четыре, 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 четыре рядачки, перебор. И покер бывает и перебор. А в суммах и хочет ломать будет? Суббота следующая. Суббота через неделю, да. В субботу.